Какие домашние средства могут помочь человеку избавиться от кашля? Такие самые безопасные, по моему мнению, это использование апельсинового сока с теплым молоком. Напополам возьмите стакан апельсинового сока и стакан молока, смешайте их и очень-очень мелкими глотками, медленно-медленно начинайте пить. Это действительно успокаивает кашель любой формы. Я поклонник ингаляции, мне нравятся ингаляции серебро, ванадий, Германии при кашле. Народные способы убрать жидкость из легких — это накладывание на грудь, там, переднюю или заднюю часть груди обычного нежирного творога коровьего и накрыть салфеткой. Действительно, жидкость выходит, особенно рекомендуется при туберкулезе, когда происходит формирование фиброзных каскадов и травмирование